Сапануем и мы, у своей сторони. Душу и тело мы положим за нашу свободу. Сегодня мы приобрели билет Михайлику. Подъездрием черников Луганск. Билет именной. В понедельник мы ему торжественно его вручим. Так как он не хочет общаться с народом, мы будем сами с ним общаться посредством бумажек таких вот. Я предлагаю организовать традицию на нашей Майдане. Всех руководителей всех уровней, всех подразделений и структур области. Организовать сбор средств на билеты в разные концы нашей страны, если они не будут устраивать нас. Поэтому билет Михайлика уже есть, его мы вручим. А билет всем остальным руководителям. А билет всем остальным руководителям. Я предлагаю сейчас, кому не жалко мелких денег, мелочи, по 10-20 копеек. копеек, организовать сбор средств на, на билет Хоменки Доброворот. Там ближе. Билет стоит немного. И эту мелочь мы поставим ему кабинет. Поэтому сейчас. Тут находятся девушки «Старкет. со стаканчиками. Прошу, сдавать туда мелочь, не более 20 копеек. На билет до Броваров хватит. Скорка. Верховная Рада Украины сдала с поста министра МВС Захарченко. <плодисмент> Под прикрытием шведской дросселу «Сокол» Я бахнетый, поганый, твой! Сдали? Хоменко, пусть пешком идет, много ему чести. Надо пешком ходить, а то привык на машинах есть. Нарик, я буду один за одного. еду. Для кого сними не пожалели? Для губернатора. Много, там полстакана это мои деньги. Я очень хочу, чтобы они уехали вместе с Соколовым. Мне не стыдно об этом заявить. 25 сентября, когда я вот тут собрался на площади, 5 тисяч наших громадян, ми резолюцію хотіли особисто передати голові обласної державної адміністрації. Але на зустріч нам вийшов Микола Іванович Стрілець, його перший заступник, і сказав, давайте я сам передам. Тому я запрошую Миколу Івановича Стельця. Передайте, будь ласка, на квиток своєму шефу доброварів. і Хай він його маршрутки на Україні у нас біля Макдональдса, ну він знає, він майже місцевий навчитель. І хай їде, і до побачення, скажемо нашим керівнику. Прошу проголосувати Чернігівську громаду за таке звернення.